ж мать. Во, уже вечер. Надо быстрее закрывать двери, наверное, и ложиться спать. Так. Сейчас закрою как дверьку. Так. Всё. Так, надо ложиться спать. Тушить свет. Так, кстати, не посмотрел. Сейчас посмотрю. Может тут будет. Так. А вот и мой телефон. Так. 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 Ну ладно. Сколько там времени? Так. Угу. Времени 10 часов 15 минут. Ах, так красиво, звезды. Ну ладно. Ну и я ложусь спать. Что это было? Кто стучался? Вы это слышали? О, хотя тут никого нет. Стоп. Так, где мой ножик? Так. Тихо. Тихо, ребят. Уже день, кто может стучать? Ладно, ночь. Это днем. Так. По-моему, все прекратилось. Но все равно надо быть аккуратней. Странно. Кто это может быть? Так. Открою дверь. Ага. Вроде бы никого нет. Странно. Пойду к ним. Так, закрою дверь. Лучше. На 3 замка. Ну и 3. Так. Все. Буду стоять, смотреть в окно. Кто же там? Кто же это? The Down. Спустя 15 минут. Так. Но все равно никого нет. Смысл стоять и ждать. А как кто-то опять постучится? Глупо. Пойду лучше умоюсь. Так. Это дверь, по-моему, закрыта. Угу. Закрыта. Ну все. Что это? Ладно, схожу в туалет. Помоюсь. Сейчас отолью немножко. О, все. Так, жилетку застегнул. Помываюсь.
искупаюсь. Так. Ну, искупался, помылся, в туалет сходил. Но все-таки не понимаю, кто же мог это стучаться. Хотя... В смысле? Кто это? Да что за урод может здесь стучаться? Блин, страшновато. И даже в стекло никто не стучал. Странно. Посмотрю в глазок. И в глазке никого нету. Так, я уже начинаю паниковать. Так, проверю. Никого. Говорил, что покупал у какой-то старой бабки этот дом. Хотя... Точно. Старый бабки. Так. И на улице никого нет. Да что за фигня? Нафиг. Никого нет. Ладно. Блин, даже пароль от камеры. Блин, сволочь, оставил меня тут одним. Так. Может, что-нибудь тут увижу. Так. Стоп. Там лестница. А дверь я в прошлый раз не закрыл. Сейчас проверю. Конечно. Хотя вряд ли. Так. Это слишком большой особняк. Надо закрывать все двери. Так. Стоп. Где же этот ключ? Вот он. Нашелся. Все двери закрыл. Но, блин, скучно. Может посмотреть кино? Так. Эй, есть кто-нибудь? Типа... Воу. Ай. Где? Ого. И где я? В смысле? Куда я попал? Эй! Эй! Нет! Ну, зачем я туда полез? Надо будет за стекло платить. На тебе. Ой. Блин, еще стекло разбил. Не точно крышка. Так, ну ладно, что-нибудь придумаем. Со стеклом. Наверное, сейчас пойду в город. Буду смотреть.